Да, хочется небольшой совет дать тем, кто не знает. Если вы делаете ремонт двигателя и притягиваете головку к блоку цилиндров, вот, у вас может возникнуть такой момент, что вот эти болты крепления головки, которые вот сюда вставляются, они могут начать издавать звуки, то бишь скрипеть. Обычно это происходит на последней стадии. Там идет 29 ньютонов, а потом доворот на 90 и доворот на 90. Вот обычно на втором довороте на 90 начинаются эти проблемы. Начинается издавать болт этот скрип, как-то плохо идти, хреново доворачиваться. Его реально довернуть до нужного положения, но возникает вопрос, такие ощущения. На воротке не растет усилие, и возникает ощущение, что резьбу либо потянуло, либо там потянуло болт, и, в общем, короче, как-то это спать спокойно не дает. Вот, просто что скажу, что делать надо. Мануал говорит, что в мануале написано, что смазывать резьбу маслом. Ну, я как макал в масло, там вот так потрясу, все там с него скапает и закручивал. Ну, как показывает практика, масло не помогает. Мануал говорит, если ваш болт, смазанный маслом, начинает издавать звуки, выверните его и заверните заново. Ну, я пробовал выворачивать, смазывать опять маслом, опять заворачивать, и ни хрена он, короче, как скрипел, так и скрипит. Вот. Что нужно делать? И нужно делать это сразу, а не проверять, какой болт будет скрипеть. Смотрите, пацаны, берете просто смазку. Ну, вообще подойдет, если на худой конец надо прям ехать и ничего под рукой нет. Подойдет шрус, литол, любая вот эта вот фигня, которую можно намазать. Но в данном случае я использовал вот какой-то Феликс тут. Как это он там, какой-то Феликс. Универсальная синяя смазка. Ну, вообще она какая-то зеленая. Не знаю, они что, дальтоники? Или у меня что-то не так? Ну, не суть. В общем, я ее нанес вот так вот. Много не надо. Вот туда нанес на резьбу. Еще смотрите, куда я наношу. Я наношу вот сюда на поверхность. Ну и на всякий случай тоже вот на шайбу везде. Чтобы тут не закусывало ничего. Ну, чтобы вороток, ваш динамометрический ключ или прочее передавал момент, насколько можно больше именно момент затяжки, притяжки этих соединений. Вот, и как я делаю, я нанес вот сюда смазку, руками туда болт вкрутил, не затягивая, и выкрутил, и опять ее нанес. Чтобы с первым проходом как бы я промазываю резьбу, саму там в блоке, и вторым заходом уже с промазанным болтом. Ну, это на всякий случай. Вообще можно один раз намазать, как бы, и сразу закрутить. Ну, я сделал вот так вот. Вот будете, если вот так вот делать, никаких проблем не будет никаких скрипов, и будет точно на воротке чувствоваться усилие, когда стоит остановить. Потому что если все сделано правильно, то первый доворот на 29 ньютонов, потом доворот на 90 градусов, и вот последний на 90 градусов, он прям в конце вот этих вот, когда вы там, не знаю, там 80 градусов уже прокрутили, там уже начинает так дико расти усилие, что чувствуется, вы прям доводите 90, и все, и вы сами понимаете, что конец, дальше тянуть не надо. А вот когда болт скрипит, ни хрена непонятно вообще, как он затянулся, он там нет. Поэтому, если что, вот при любом ремонте затяжки головы, берите смазки вот такие с молибденом, вот говорят, хорошо помогает. И вот здесь вот все намазываете. С этой стороны и резьбу. Ну вот, ну в разумных количествах. Так что вот так вот.